Рэпер с детства, от природы. Врач-акушер, принявший роды, моему папе молвил: вот ваш сын пустун. Круто он лес и голосил, как репетун. Потом я молоко из титьки репал, и круто, как ребенок хекал, и газиками круто репанул, и первый раз, как репер, отрыгнул на моей лысой репе. Глазики вращались, и мысли шевелились, реп питались, и молоко мгновенно кисло на губах, так что кислотный я был с детства, страх. Потом я ножками, как репер, реперил, и на горшке репел, валил, и мама меня звала: репетунчики, у меня уже тогда репячился писюнчик. Бабушка говорила: мой репусик, и сунула конфеты мне с ликерами сгущусик. Я же ручонкой памперсы срывал, и реперил, и репетал. Сказки читали мне про репку и Василису, реперскую девку. И я уже тогда гламурный был мальчонка, прыщи, ветрянка и зеленка. Когда подрос, в футбол я не играл, я чипсы жрал и реперил, и репетал. На дне рождения в Кока-Коле просто искупался и репнул так, что аж обрепетался. Отец репрессии частенько применял, когда оценки я плохие приперял. Я же как мог, так припирался, репил, репал и репетался, трепался я, как настоящее трепло. Меня даже к директору движение занесло, когда на химии я крепко репанул. Учитель думал, что пропан рванул. Когда подрос, я то урепался в девчушку, она мне подошла, как реп подружка. И первый раз я подрепнулся, как мужик, и репкой в женщину проник. И понял я, что реп-движение приносит рэперу крутые ощущения. Вот денег накоплю и стану рэп-продюсер, и клевых телок наколю на свой рэп-усер. Короче, рок, рэпня, рэп-сила, жизнь меня в этом крепко убедила. Смотри, планета, на репическую силу, таких, как я, еще ты не носил.